У вас тут миленько. Ну да, я не жалуюсь на дизайн комнаты. Еще бы на такое жаловаться. Ну, ты присаживайся, а я пойду чай пока сделаю. Хорошо. Неужели все это происходит со мной? Я как будто нахожусь во сне. А вот и я. Не скучала? Да, нет. Может быть, киношку какую-то посмотрим? С удовольствием. Окей. Так. Что хочешь посмотреть? Может быть, Титаник? Окей. Что? И ты даже спорить не будешь? А зачем? Титаник вполне себе хороший фильм. И его хорошо смотреть в хорошей компании. Он считает меня хорошей компанией? Я о таком даже мечтать не могла. Эмили. Да, что? Фильм уже скачался. Садись поудобнее, сейчас я буду его запускать. Да, хорошо. О боже, он подвинулся ближе ко мне. Это все мне снится, не могу поверить. Ну, Эмили, не плачь. Мне жалко их. У них была такая любовь. Но почему она отпустила его руку? Она не отпускала его руку. У него просто больше не осталось сил держать ее за руку. Это он ее отпустил. Почему? Ну, не плачь. Это всего лишь фильм. Нет, Олег, этот фильм основан на реальных событиях. Да, я знаю. Просто я хоть как-то пытаюсь тебя успокоить. Эмили, ну не плачь. Мне их жалко. Олег, что это сейчас было? Нет, ничего, извини, я просто не знала, как еще тебя успокоить и... Да. Ясно. Он что, поцеловал меня? И это была реальность? Реальность, а не сон. Я сейчас упаду в обморок. Нет, Эмили, держись, ни в коем случае ты не должна показывать свои чувства. Все хорошо? Да. Да, ты извини, спасибо большое тебе за такой чудесный вечер. Мне все очень понравилось. Да. Ну, я, наверное, уже пойду к себе, да, к себе. Пока. Пока. И что это сейчас было?